Всем привет! И сегодня я решила снять порошок. 4 Б класс. У меня 4 ученика будут. Я ставила уже оценочки. Вот эти тетрадочки. Первая у нас будет Жукова. Но я решила снять. У них была контроша по примерчикам вот таким. Вот такой. 5 плюс 9, 5 плюс 4, 9, все правильно. 6 плюс 4, правильно. 20 плюс 30, 50, правильно. 40 плюс 50, правильно. 70 и правильно будет. Пятерочка. Сейчас, подожди. Пятерочка, все правильно. С плюсиком. Блин, у меня ручка чуть-чуть отходит. Простите за это. У нее 5 с плюсом у Жуковой. Ставим оценку 5 с плюсом. Жукова 5. Вот так вот с плюсиком. Следующее у нас идет Акимовский. Так, открываем. Вот он. Так, где домашняя? Где? Короче, ну, так, у Жуковой было? У Жуковой не было, ну ладно. У меня были примеры. Так, 5 плюс 4, 10. 9. Неправильно. 6 плюс 4, не знаю. Будет 10. Где остальные? Мама, забываться. Примеры. Дополните. Ладно, дополним. Все равно будет троечка. Ладно, с минусом. Быть заслужил. Так. Минус. Троечка с минусом. Следующая у нас Викулина идет. Роман. Так, сейчас откроем. Мне такие большие тетрадочки. Так, пример. Где домашняя опять? Неизвестно на самом деле. Так, 5 плюс 9 равно 9? Неправильно. Пример 5 плюс 4 равно 9. Неправильно. Минус раста. 6 плюс 4. 10 вообще-то. Этот правильно. 40 плюс 58. 70 минус. 25. Здесь будет у нас 70. Стоп. У нас здесь 90 будет. Минус. 2 плюс 5, 7. Короче, у него, так, сколько плюсов? 2 плюса и осталось. Ладно, троечку заслужил. Так уж и быть. Вот так вот у меня здесь ставлю, чтобы троечка не выкатывалась. Так. Викуль. Что там? Троечка просто. И Карнаухова. Блин. Это будет короткий влог, конечно. Ну, не влог, а видео. Потом я еще сделаю видосы. Буду про школу снимать. Блин,